там вон гроза. Похоже, образовалась. Тут, наверное, и гроза будет. Ух ты. Вот как такая маленькая тучка сдавалась бы. Но она тоже дает дождь. Вот что у нас вокруг творится. Еще новые кучевки подрастают. А вон там, наверное, грозовой фронт будет идти к нам. О, вот это да! Вот так вот там вот на северо-востоке гроза выросла. Пока что она молчит, но думаю, она должна со временем загреметь. Вот что у нас вокруг. Тут тоже кучевки всякие. Вот. Облачка вот тоже такие красивущие. Будем ждать. Так, вон там вот, наверное, с юго-запада гроза прет. Вон там вот синева.